شلام على خمدم تن مغب قبلون شلام من أكرت روسيا أوديو جو خرز ديان بتعزق أنديت موسكو وبتعبيلن تبكتا أم يكرتا أنا مرادبا كت إلى مل بنتا و أدي بتهمزمخ أم يكرتا أنا دارخ شلام ألو أم برهذا عزق لكما جو خرز ديان شلام على خمدم يكرتا أنا پیانه پیانه دلخ میآکارت داخل ود. رابا سپای، اخنا سپای وخ، آد سپای وید، و رابا بغدای وخ، بیت پکتا آم مخ میآکارت آن. رابا رابا باستیم تا. و بدرای ون شلاما قاکیل ناشی من موسکو من روسیه. باستیم تا رابا. میآکارت آن. یادم خج زحمت ل لیشانه. اینا همزم خج بلیشان دیه. آها میگرته آن نمانیله. با خالد آن لیشان گنن لیوانس پای همزومه نه نه لیپلی سهونی من بابی و لیپلی من رابی همورابی گم دیتاد موسکو اینا همزومه ون نه نه گو بیتی من اتورای و لی ماسن من دیان رابا خونانه بیمار با خالد با خالد. لیلا پریبلم. اوه بسنت میگرته آن. قد لیشان بدایو ود. ای نه نه بدایوان. اینا نه گی روسیا اتورای لیشان انتلکون. اینه بخای نکیس اروس نای کیس ناشی خنی. اینه روس نه کل دانه حمزم اینا. خد خیلا. دوس. عادی طلبخ مخلوط هم من چون لبنان امتن. اخنا حمزم اختری لیشانه. لیشان اورسنایا و آن به ترجمه نلیشان دیان، ات خبوش پای بدهای. ای بوش پال نه نه همزم لیشان گانن و لیشان تورسنای پلگ پلگ. پل؟ رابس پای رابس پای میکرته آنا میکرته آنا من کامیت ها مادی آها آنا مانیلا میچلا برادت مانیلا خب بودیه. آها، آنا بخای ون گیم دیت اد موسکو این میفروش نیت لا بابی اتورایل اورمیچنایل، آواهید بابی بتاین من اورمی ایران تاما بخاین و گو سلامت، او بابی دیل من گرجستان من تیپلیس گیم دیت اد موسکو، او تاما پیشله. و بعدی آنا بخای ون گیو موسکو برادری بخای لگیو موسکو و آنا بپلاخه ون گیو خاکلا دلیشان یوتا دلیشانی و آنکتیبل رابا کتابی بود لیشان دیوروب بود لیشان سوری و قطره دلیشان سوری یعنی قطره دلیشان سوری گیو کل دوکتا خد خنا لشان دیوروب، لشان ادگانن، لشان اتورای اتلا قطره خد خیلا بود دین من دیانه ببلا خیلا رابس بای میکرتا آنا اد ایود ملپنتا جو بدصوبت لامانوسوف جو مدیتت موسکو ای دوزیلا رابشین تاما ببلاخن و ببلاخن و لشان بریتونی، بریتونسکی یزیگ але лишана чим сура гю атрад транс гю мава транс у лена раба наши хамзумена аха лишана эни наши лишана тлеклон маха турайд Москва у хамзумена лишана хатхела у ана тили гю атрад транс Машкини пишли тама, трещини пишли тама, гю битсоба, рен дю. Дита да рен, или. У тама липли лишан бретонай, ана тили гю матвати, ана хамзумен вамен наши сави лишан бретонай. Ене мах атурайна, ене бихайна гю матвати, лишан бретонай хамзумена гю бита. گو آلولانی گو مدنات اینه همزمان لشان فرانسه. رابطه باید.
وعدي معلوب هو أوليشانا كيالوك. إي أنا مال باندا ليشانا برانسا إيفان و رابشين مالوبن وليشانا جانا قيالي سور على بيت من دياني رامي سبب أنا ليون سباي حمزوم ليشانا جانا بغزايد كولي داخل حمزوم إن على بيت كيما حسن تليابا Рабас пай хамзуму бад мякарта ана, сабаб ант ина атурай мен баба у мен йимма атурета анилея телишана. Ина ат мякарта ана мен йима урзнета у хитха джумдитит Москоу хат хада хамзуму бад рабас пайла. Сабаб ана лишана юта бивадиван. У пене на ماشي بخان لاخا انا لنا سنيقة لشانة جانا انا بزالنا جو مدرسة ورسنايا انا بتاينا جو بتواتي دورسنايا ولنا سنيقة لشانة جانا لما خاتخا جو آترا تاما جو إيران إيراق تركيا جو متواتي أتوراي انا سنيقتن وا لشانة جانا وبعدها كل من ديانا شخلتون Мякарта Анна, чма анан гетела, кат ахнан хамах лилишан, кат ятах лилишан? Анна мэрэ кабрати, раба-раба шина кам адия. Тамэнэ гю умран, тамэнэ гю маца драби хамураби Васильев, тама итле лишанан, тама итле мардутан, тама итле умтан. Эя тилат, طلع شن بيشلا بقرايبة بلشان جانن بكتابلا بلشان جانن إن تيلا جو مدرسة إن تيلا جو دارتا تاما أروسناينا وبأي ميراقات كمو إني من دياني بفادم كمو لن برموي إن جو ريشا إيا إطلا لشانن هي و لخي بتهويا Ика гумут атра бибайла бихая. Ина э итла лишана гюрише. Отхила, у ана леетен бут наши хинны, бут битвати хинны, бут имавату бабавати хинны дахи бивадена. Чурли лена адха тахмуна махдиях мякарта Анна, چول لینا معلوم کیاره دخت می‌ری او بابا آتورایا او یما آتورتا لیهم زمی او یار لیهت دیشانه رابا مبشمانتلا او کاته ای وقت تو ساعت یارپی منخ کات بس مجانا خیت خیت بس انت نمتن مغب عادیه بطلا به وقت من خود مخلتا، اخن هم زم خطری لیشانه، سبب اسکلا که میگر تا آنا هم زم بلیشان دیان رابا لیت رابا خبرانه، و بوش سپای بتهای کاتو هم زم لیشان روسای و آنا به ترجمه نه آها هم زم تا کچولو خون. Анечка, расскажи, пожалуйста, откуда проснулось вот это чувство патриотизма, вот это влечение к ассирийскому языку, к народу, в связи с тем, что, проживая в России, в Москве, мама русская, и бабушка была русская, как я поняла, у папы мама. Да, только крови, получается, ассирийской. Но самое смешное, что я занималась исследованиями на эту тему. Обычно самыми патриотами становятся те, кто уже практически теряет связь с предыдущими поколениями. Ана Букрима, мне кажется, Ана Мичатила Агаргашта, Ага Умтанаюта, Ага Магабта, Кат Ярпали Лишана, Уятала Джану Дахатурета, мне кажется, Ана Марела, Кат У Нанунто, Йимит Бабу Иля Урснета, у раба хат ит джудемо атурая, савуно ива атурая, у мара адха махди парсупа махди,
kad khatje it judme ani bush zoda choya vayel khartar gashta kham khatakhmanta kad lazim yelpil alishana u yatila amarduta kad yatila jane dakh khaha dama min daha umta. И как продолжилось вот это ваше влечение? Ну, на самом деле это было с детства, причем в детстве это были очень смешные случаи, потому что летом особенно я была загорелой, я достаточно сильно выделялась среди русских детей с льняными светлыми волосами. И я же понимала, что что-то тут вот разница есть. Мякарта Анна Мара, мен сурта-сурта, джу атрат Руся, джу... Ама русая, прешенве мене, мен Даниэле убнате, джудерте, каттавулы фамудалы, ани ива чунахвар, зерде, у ана чумнете, у пармуенва, кат анален махдани. Ну и от отца я слышала, что вот по отцовской линии мы ассирийцы, и с детства запомнила фразу, мы должны гордиться тем, что мы ассирийцы. У мен баби, мен сурта-сурта, хамаша башмайнва, катахнат ивах атурая, у аргашта джархавилан, катахнат ивах атурая, у косарама хамаша танах, кат ивах атурая. Но я еще не понимала, конечно, что это такое. Потом, как в школе в пятом классе, мы проходили историю древнего мира. Древнюю Месопотамию, Тигр, Евфрат, и как раз там речь шла и об ассирийцах в том числе. У гэл класса тхэмша, ана рабален ва пармуя, ах чибнаен ва кат ги атураевах, у джар хэмэша абилан ахаргашта. У джу класса тхэмша, джу мадраша, шурилан бэлья паташрита, у шурьялан ташитат Ассирия, Месопотамия, Бабель, у они мендзяны хины, у эдана она пурмылы, кат менмут хадамтит дым умтыван ана. Ну, а дальше были совсем уже забавные случаи. Дело в том, что отец пытался поддерживать связь с ассирийцами, с диаспорой, хотя в 80-е это было не так просто, без интернета, без всего. И однажды он меня взял на такое вот культурное ассирийское мероприятие. Это на Хабнисен, наверное, или на Шарах какой-нибудь? Это было тогда, он с Матвеевым дружил, и он его, на, там очередное было ассирийское общество, которое возникали и потом затухали, и вот какое-то было, я уже даже не помню, что это было, 80, по-моему, 83 год. و بابي همشه اتفال يبل توشكلتا ام اتوراي ليبا تالوكو اي سورا و رابا مخوب وقت انا دا يطن و كاتوراي و انا دا اوين و امي و شركن و جوچول شولان و شيت تماني تلا الپوجا متماني تلا بابي لبلان امو خاز و یخ و مارالم بدخارا بلچت شار و خامن دیو ای چت کپیش و آتورایت من دیتت موسکو. А я, как раз вдохновившись историей, написала ну, такой детский смешной патриотический стишок, который начинался словами «Ниневия не пала, она еще жива». У Ана Аргашта Этфаджави, Аргашта Умтанета, у Блишана Русая, Чтевтенбаха Суртам Шухта, Катшаруева, Манхабра, Нинвелеля Пельта, Нинвеиля Хая. Ну и несмотря на то, что стихотворение было очень детское, очень наивное, отец его распечатал тогда еще на пишущей машинке, отослал в Тбилиси, все, конечно, там были в восторге. Я помню только, что в какой-то момент говорили, дайте ребенку прочитать стихотворение, и вот меня, такую девочку с косичками, ставят на сцену, и я, естественно, с горящими глазами это стихотворение читаю. Баби Мара Амшухта Шудровал Бдите Теплес, Кахазмана, у Чула Корьева, у Оюмет Кате Хишева, Джуда Хазуяха, Джу Москва,
Мара чулле мирун брата мачли мун ла хуш карьяла ам шухта чтефтола. Мара сурта брата от хабитре сусиата мучлену галдима у мирун кры. Ну, как-то этот эпизод потом забылся, а я уже, будучи аспиранткой, встретилась с академиком Арутюновым, который, узнав о том, какое у меня происхождение, фамилия его заинтересовала, он говорит: ой, а я однажды был приглашен на какое-то собрание ассирийцев, я помню, так было смешно, когда какая-то девочка с косичками вышла читать патриотические стихи своего сочинения. И вот тут я смеялась до слез, я говорю: не поверите, это была я. У мдан карта Анна Ива Ялоб таджбет собет Москов, ха профессор Арутюнов, дыл букры мно мен мут миллет вет ад, сабаб мен фамилию дыл кат лела урусета, мэра кат ила атурета, уаф мэра ятад, рабашин кем хади, ви ана шурикан вежу хамиш тутет атурайы, وخا ينسورتا سورتا اتخا بيتري سوسيات ياريخ بقراي وخام شوختا تاما قد ايوا جانو ملخمتو و انا مارا رابا چخشلي و مري ميكرا ملپانا ليها مدد انا ينسورتا آننو Ну, в общем, вот с такого смешного эпизода и, можно сказать, началась какая-то ассирийская деятельность, но потом у меня было очень много других забот, надо было школу оканчивать, и я выбрала своей специальностью бретонский язык, отчасти, возможно, потому что это тоже малый язык, и у них, как я сказала, те же проблемы, что и у нас с потерей языка. У Мара Амданана Бакраинова, Пургали Мадраша, Упрашинова, Ича Карьян, Джудым Бетсоб, Мутпиша Паршан Каджани, у пришли лишана юта, у пришли ая лишана бритоная, катили джу Франция, сабаб у а лишана или бетляка мах лишана дия. И получилось так, что я по этой уже дорожке пошла, дальше университет во Франции, вернулась, закончила лингвистический университет, бывший Мариса Тореза в Москве, и поступила в аспирантуру в Институт языкознания. Mm-hmm. Я не знаю, как это в ассирийске вообще можно сказать. Мне кажется, Анна крытала джу Москву, джу Бетсоба, крытала Лишан, Приши, Мамбархада, Чмашина, Витала, джу Франция, Катлептула, Алишана, Бритоная, у Мамбархада, о Юльпана Буш-Аллая, Кубультула Джу Москов, би лептет лишана приши-приши, у пештала рабыта мальпента де приши лишана ади иле джум дитет Москов. И у меня родилась дочь, естественно, я занималась какими-то бытовыми повседневными делами, как и все мамы, но вот где-то у меня была такая мысль, что все-таки надо бы хотя бы частично язык передать дочери. То есть мне вот это как-то было какое-то чувство тревоги, что может на мне язык окончиться. У этли брата, амдан брат Ибрила, дахчули емата, бликтен ваби шуланат бета, би ядасура, у атахманта хамаша этфали, قد انلام البندشانة كبراتي انلا يطا براتي قد اصلا ميشنا اخنا الماني بخ اها لشانة وتشريط الدين اتخبت بركة ولازم لك قد اعد شل من دي ملبند كبراتي وشوكن قد اين دا اعمن دي يطال وخرطة ملبك يالي جامع. И я помню прекрасно вот это ощущение, что язык теряется, когда мы с отцом приехали в Тбилиси и пошли на старое кукийское кладбище, где похоронены наши предки. Они когда пришли из Ирана в Тифлис, то там была уже ассирийская община, и, соответственно, они держались вместе все и при жизни, и после смерти. У Эргашта, как лишанан бетлякалы, буш зидла, амдан ана у баби муй дала, хашлан алмдитет теплес, мичет или баби, у тама
خشلن البت كروات عتيق جمديتها ايشت بيشنا دور اواهد بابي وخزمان واتورايد كتينا من ايران وخينا تاما جمديت تبلس وخزيلي كت وخينا چولا مودالو همشاوية ليسورا وبت كروات چولا اينا چس ويدالو. И у меня был какой-то вот шоковый момент, когда я увидела первую могильную плиту. Это брат деда по имени Авель был похоронен. И еще тогда, это начало 20 века, надпись на камне была сделана на сирийском языке. Я не смогла ее прочесть. И вот это для меня был какой-то шок. جو شن قامايت دورت اسري كت اني بيشن تاما دومر الداني بيت كورفات هت جمديت تيبلس و الچيب ها چولي چتبيات اينا چتيب بلشانا آتورايا ادانا انا خزيلي كت انا لي ام سنقريا رغشلي كت انا لي اتن لشانا و لي ام سنقريا. Когда мы говорим, что язык теряется, это просто слова, за ними мало что стоит. А когда ты трогаешь вот этот теплый камень, ощущаешь его рукой и понимаешь, что этот камень мог бы с тобой заговорить, а он молчит. И вот это совсем другое понимание того, что происходит с человеком, когда теряется языковая связь с предками. إنا أمدان قربونا بد البدكورة چس چيبها و إي دخمتوية بد ألدو چيبها و لد مسايا قارد شمت دو ناشا قارد دو ناشت كت منيخل و قورو إلى لخا و برغاشت إدا مارا أنا قبلي شوك كت أنا لي أمسان يطن و لي أمسان برميان و لي أمسان قريان و هج من دي لم بدايا لا لي شانا ла джани масянтанян катана иван атурета сабаплит айсура. И вот как бы следующая картинка, следующее воспоминание, когда я держу на руках младенца, и я понимаю, что связь вот эта должна все равно продолжаться. То есть этот камень, он должен передать какое-то сообщение и мне, и ей, и следующим поколениям. И я помню ассирийский, тогда я уже начала забывать даже то немногое, что знала, но я держала младенца на руках, и я думала, что я ей могу сказать по-ассирийски. И я собрала просто все, что тогда помнила, и сказала «Ана има дыехэван». Это все, что я могла сказать на тот момент. Мне кажется, Анна Мара у джагатре агаргашта мадритила амдана дебрила брати у двектонва кандахта джу иди و تخمون و مو انا امسان ملپن قداها يلا سورتا مو اتلي قد تانيان قاتو مو شوكان قاتو مو تخبران امسان تانيان قاتو و مارا چول تخمنياتي چول جدخورتي مو اتفا تخمن لي چول خبرانت قد بداين و خبالجي منشيتين و و خشمداتی کرابا تخملی و جمل یعنی خبران آلودال و مری آن ایوان یم دیخ. Ну, дальше, конечно, тоже были разные события, в основном все вертелось вокруг каких-то бытовых, рабочих вещей, учебы дочки, но я всегда держала в голове, что надо бы вот этот пробел восполнить и мне самой, и ей тоже. و آخایوتا جو جور تمدیتا جو آثرت نخرای جو مدرسیات پلخانه و چون یوم بلیگ بیدنی شلان خینه و آنا پرموین وقت اخنن بتلکخ و همشه جو تخمنتی اتفاکت و آنا جریل پن و بکبراتی جرمل پن. И как у многих уже в тот момент, когда человек что-то сделал, уже важное это место в обществе начал занимать, где-то вот после 30 я стала выходить на связь с моими знакомыми из диаспоры. Надо сказать, что с ассирийцами в Москве я общение не прерывала.
Более того, у меня одноклассница Юля Осипова, дочка Тамара Бетамрас. Вот с ней мы как дружили с 15 лет, так и продолжали. У Эданет инва Бакрая, Эданет инва Ялюбт, Эданет Фали, у Чулени проблем, Катина Джухают, Барнаша, Литва Дана, Лепт Лишана. И на хамеше она явил таушкан таматурая отфали, у меня суруйти, мы далкар яхваджу мадраса, ам ха атурайта, шимо Юлия, у аму мы дал отфали явил таушканта, у мабар тлайшене, ам дан тумам лун тлайшени, а на пурмыли кат хина крытен, лептен, диплом кубельтен, у чули менди отли, у подхана отли, у юрпана отли, وعدي إيدان الله قد أنا يلبن ليشان. И, ну, надо сказать, что когда есть все равно какая-то связь с диаспорой, через подруг и так далее, это гораздо легче. Но все равно был момент немножко неловкий, когда открылась школа воскресная, это было давно, это было 11 лет назад. И вот как я приду, что я скажу, я очень мало народа тоже знаю в церкви, но тем не менее я сделала над собой какое-то усилие, пришла и не пожалела, потому что и со старыми друзьями у меня связи продолжались, и я завела там себе совершенно замечательных новых друзей. У хатасеши на камаде, она тухмали, кад лазым азан джу умрат Москоу, кад птыхлун тама шутаслун мадраштат атурая, юманат хошибана, у тухмали, кад лазым азан тама уелпан лишана. У تخمون و دخ آزن مو آدن بلخابن و ناشه لن بدایه، لیشانه لن بدایه و ببتازن تمامو بدودن، دخی پن زمن اینا ود لی خیلی الجانی و خشلی و لن بشاما قد خشلی سبب شوک من دن خاوریات و خوروات قد اتفالی آتورای بوش زوده ناشه دیلی و لیشانه لپلی بوش زوده И я помню, насколько это был тоже момент волнительный. Я от станции Дубровка шла, искала центр, заблудилась, хотя там идти 2 минуты, и спросила у женщины на улице, есть где-то тут во дворах церковь. И она мне сказала, обычно русская женщина, есть, но какая-то не такая. Я сказала, о, здорово, спасибо, мне туда. И вот это очень забавное ощущение, что люди для окружающих какие-то не такие, но мне очень много было понятно, как они общаются, что как происходит, потому что это мне напоминало стиль общения в Тбилиси. И оказалось, что, в общем, многие вещи все-таки приходят из воспоминаний детства, хотя воспоминаний было немного, и там, ну, тбилисские родственники приезжали, но это тоже невозможно было делать часто. И произошло какое-то вот узнавание вот этой среды. У Ою Макамая, Амдан Брихшинва Ал Умра, Лембабдая Ичеда, адрес Бдайонга, и на Тлегли, Мара Плотли Ман Алурха, у Лембабдая Дахи Азерва, у Ха Сота Бахтаварва, Мно Бугары Лея Титун Лаханан Хадушта Умра Ид, Аймара хи идха умра и на лели идха умра дахина, хаджура хина умрала. Мара като мири, ой, от басам та ава умра кати лазамла. У мара еда на пурмыли, кат хаджура хина ла баздиян ла, кат ахнан лех бахчулы, ахнан джура хина вах. У тама буш зода хдили, амдан хазиелери чулы атурайы, я ясура кат тенбила бильчулы, хашта у тета, явальта у шкальта, у тхирали сурути, кат брехших валмдит теплес, тама, а явальта у шкальта атурайы, раба спайва, у хзили кат лаха числан джумоско, хар адхала, у раба махдиянтала. И мне очень понравилось, как приняли и меня, и дочку, потому что дочка и внешне совершенно русская, и ассирийской крови у нее совсем чуть-чуть, но вот это какое-то радушное, очень гостеприимное отношение мне понравилось. И я помню, как Раби Аташа Самана Одишо, наш священник, вот он с детьми играл, он обожал детей. Я помню, он дочку мою увидит так, радуется, что вот девочка пришла, спрашивал, как учеба в воскресной школе.
Вот, и я помню, что ей тоже это все безумно нравилось. Это было не похоже на то, что происходило во дворе, но она тоже с удовольствием ходила в церковь. У раба Мугабли, кат каша самано, одишу, кат или кашет умрат матмарем, джумдитет Москов, раба спай кублехлы, раба спай кублы кабряти, учули атурает катива тама, раба спай кублюн катан, Апенд брати масахтанах хаджа тенджудмо от атурай урснетала у бдмайла урснета и на раба спайку блункатан у брати раба мугабла мугабала аха мадрешта у они чуле наши тама у левах пшама кат брехших батама юманет хошибану. Сейчас, конечно, дочка заканчивает школу, сейчас ей не до этого, но я надеюсь, что все-таки, вот когда детские воспоминания остаются такие, пусть забавные, пусть местами, может, грубоватые, но тем не менее, это ее жизненный опыт теперь тоже. У Ади, брати, пару коле мадрешта, тла раба сахсият, раба эскена дерсо, у литла дана, кат ел палишана атурая, ел шарика джудани, зуях я аза мадрешта татурай ади раба или эска ашита харета джу мадраса ина ана бдаеван у хатар джамиван кат чумат ана мумтили оденва амдан суртава брати кат любляли джумата джу мадраса лепля спай я херба спай хабрана лепле, ле спай хабрана лепле, чумет виле, джуданишен двирана, раба анен кетеве. Себеб едана, буш зода елесура бетхаре ле менди. Буш спай бельяпелу, джуд хурту пьяшеле. И когда ей было 15 лет, мы с ней поехали к родственникам моим в Тбилиси, поднялись туда, на Кутийское кладбище. И вот тот самый камень, про который я говорила, я прочла ей надпись. Там надпись очень простая, имя человека, годы жизни, в общем, ничего. Но главное, что вот этот камень с нами заговорил, как бы. И мне было понятно, что там написано, и ей уже понятно, что там написано. Но за следующее поколение я, конечно, уже отвечать не могу, но, по крайней мере, вот эту мы эстафету на поколение дальше передали. و برادری امدن خمسه سرشنوه لبلاریان دیت تپلز خشلان انصر برت خزمانن و هوکیت هنوه که برادری که جو بد کنوات آتورای الدنی قایمیات چتویات آن بدانو لاکر یلی و لبلاری برادری چیز دو بد کورت آخونت ساغونی که بدانو آن چتویات لنوکریت ها Любляли тама, у карьелы, а четвертая четивого алдаха каемта, у Анна пурмыла ему дива, у брати пурмыла, у Эдана она рвышли, кад чмашаны камхади, она ламсили хамзменва, амдаха каемта, летфали ага ясура, и на ади она крылы упурмылы умупрумлы кабряти. У раба Багдаева ахшула ведли. И на самом деле это немножко так вот поэзия, но этому есть и научное объяснение. Дело в том, что когда мы теряем язык, мы теряем эмоциональную связь с предками, и мы теряем доступ к памяти поколений. Это, конечно, не смертельно, это не то, от чего люди становятся калеками. Но это обедняет наши чувства, нашу эмоциональную сферу. И вот этой проблемой я занималась достаточно долго, в течение 20 лет. И я считаю, что то, что я сделала, и то, что я постаралась, по крайней мере, передать дочери, это очень хорошая штука, которая влияет на душу человека, на психику, как вот психотерапия какая-то. Анна Курбабет Асришина. Плахан ва алдаха проблем, алдаха кисет, ясура била билт яле, аваха, у аваха дани, у хаметет аха
هيا يوتان خامتة أها يسورة أها تشيتا و أدي أنا برمويفان قد أنا أها شولا ودلي أنا أها يسورة دي و إت دني أباهان قد إنا تي من إيران من سلامس أها يسورة دا Ялу, Аваху, Наведжу, Саву, Соят, Аха Хумили Ана, у Кабрати Мунапли, у Хамунаван Бальчат Уп Харта Аха Ясура, Бетхава, Бетпаиш, Раба Анантетала, Умта Бетлакала, Амдан Аясура Бетлакала. И сейчас меня достаточно часто просят и в России, и в Грузии выступать с популярными лекциями на эту тему. Это и видеолекции, и собирается публика, и ставятся задачи. Вот как с точки зрения научной, рациональной, объяснить, зачем сохранять малые языки? Буд Йесурат Яле у Аваха, буд Даха Хаметет, Даха Йесура, Хаметет Даха Ташита, Чма Анангетеле, кат Атха Суры Мвата Махдиян Лательки. И здесь я не обращаюсь там к людям с призывом «давайте сохранять наши языки», я скорее объясняю, что мы теряем, когда мы теряем язык, и что мы приобретаем для нашего мозга, да, даже не для сердца, именно для мозга, когда мы сохраняем родной язык, потому что это не такая простая проблема, и она во многом упирается в том числе и в работу мозга. У данных данных мемлек, два или джу фриши-фриши отрабатывают дахтмели, она лен мара, катему, хамахла умтан, хамахла лишанан, она лен мара му одах, она мараван Мукавумле, амдан ахнан лехва да хаменди. Мукавумле, амдан ахнан аха Йесурат халупувах. Ана ахаменди маруван качуле, умамтуйован ал натет шамана, кат ани ятти, амдан ахнан чуманди лехва да эдана мубит кевен. Кат ятти, кат ахнан битлакавах, ан хаменди лаудах. И дальше мне кажется, что человек каждый делает свой выбор, я просто даю информацию о том, что это такое и как это происходит. У чуд наша прашоле урхаджану, мани дахи магаб, ахчи ана яван хдамут анута, буддаха кисад. И на чудха маса париш урхаджану, у авиле тахманята джану, му авад ян муля авад. Потому что я прекрасно и по своему опыту, по опыту других людей понимаю, насколько сложно, особенно в больших городах, особенно в отрыве от соплеменников, которые живут рядом по соседству, насколько это сложно и насколько не востребовано вот это сохранение языка. Амдан лит явал таушкал тараба дах джуматфат била бил бне умтух у хазмана у нашихина. Ана дайн джани чма аскала аха кисад. У када ана мараван качуле кат уб ани яты кат хамила аха хая юте. И поэтому я, например, не понимаю, когда начинают осуждать людей за то, что они потеряли язык. Я прекрасно понимаю, каких усилий стоит этот язык поддерживать, и тем более выучивать сально. У амдан марена кат летун хумья летун липа ана амдилен кабулу сабаб ана джанип дайван кат катич ма аскава кат ялпан вали ахалишана у хамзиманда. При этом я восхищаюсь людьми, которые не прерывали вот
эту традицию, продолжали говорить на языке, и мне всегда было интересно приходить в гости к ассирийцам, которые язык сохранили для домашнего общения, и просто иногда было приятно сидеть и слушать. От лираба икара, икара джура, когда нибне умтан, каджубета хумьюна лишана, хумзымна, апентлена карьелена чтива, ина хумзымна, Хамзамта, мапума, пума, алишана, мунтуюна, хака, дохина, атли, кара, джура, качуле, кат, аха, лишана, хумиуна, джубета, умаса, хамзами. Потому что я так хорошо по-ассирийски говорить все-таки не умею. Я что-то потом нахваталась, когда общалась уже с ассирийцами в Грузии, в Иране, в Ираке, там, где они живут более компактно. سبب أنا جاني ليام صن أتخهم زمن تخهم زمن فرسو بخينة و رابا إكارا جورا أتلي كتشولة وأنا لبلي ليشانا دخت مري جو مدرسة و جو تبلس أم أطورا يام خزمان و أم دنبي لستخبرتها الأرمي أرميت إيران و الأطرت إيراك تاما بوش زودا هم زملي ومبلغ ليشانا. Вот. Ну, к сожалению, вот современные проблемы таковы, что и там, оттуда люди уезжают, тоже язык теряют, но это, видимо, процесс, который идет уже не одно столетие, потому что если почитать историю, даже историю средних веков, это уже и так было. Люди переезжали из-за разных каких-то там политических, военных событий, и потом их потомки язык теряли. Ну, к этому нужно относиться просто, ну, вот как к данности, это есть и есть. Маша, чулым вате, это вид леха маша, у дорых, дорога мает, как вина, хачма дорога мади, хамаша вид ле, ага, плата мн атра. У ади тама джу атра, джу Сурия, джу Иран, джу Ирак, бнеум тдиям плата на джу атравата хин мурдана, у лишана бетлякады, чулелена хамзум лишана. У хачма дорога мади, мадре, Витала плата, плаши, кталта, у чулеменди, у вина плата ман атара, вина брихша дучана хина, у турко на джане дах умта. Хамаша адха витала, раба мапшамантала, у адха бит ойя. Анечка, о поездке в Иран и в Ирак впечатления, пребывания на исторической родине. Начнем с Ирана, откуда твои дедушки и бабушки. А, ну, в Иран мы поехали в 2012 году с моими замечательными друзьями и подругами и из Москвы, и из Тбилиси. И мы поехали на фестиваль Тамуз. Это молодежный фестиваль, он и спортивный, и интеллектуальный, и безумно мне там понравилось. Хотя говорили, что было мало каких-то событий, потому что мы попали в священный месяц Рамадан мусульманский, нас особенно никуда из Урмии не вывозили. Но для меня это было интересно, потому что это была моя первая и на сей момент единственная поездка в Иран. Страна своеобразная, и настолько своеобразная, что нас особенно по ней ходить не выпускали. Потому что там нужно соблюдать строгий дресс-код, нужно надевать платок, вот, и соблюдать массу правил, которые мы, может, не всегда знали. Шитетриаль Батарисер, Яхаль Камета, Ахнан Ам Бне Умтен, Мен Моско, Мен Теплес, Чулан Мудал, Хашлан Ам Урми, Атрат Иран, Кадани Тавалят Тамус, Катама Чучита Вайна, у раба мухабалек урми, ргышлан, кат ивах ал атраджанан, у раба спаюмана мухаран тама чулан муйдалу, раба спайкатан кубелун, у содентеве, у чулеменди раба спайва, ахчи хача этфе мензяны кат катан хача эскеве, себеб атра ил ха атра приша ман атрадиян, у ахнан лея тахва дахи джанан хамахвала муодахва у катхан лешоки ва ахнан ношан палтахва хадуча азахва хамаша ихва ам атурая у мен урми лаплатлан хэждуча с
سبب ولوشته وشولمندي وداخي جانن خامخلا اخنا ليا تخبى رابا سباي قادة فيلا ندخى همشا ام اطوراي رابا مندي لا خزيلا فدر من ارمي انا رابا سودنت ورابا سبايدانا من ورانتاما. Анечка, ты побывала в Хусрево, откуда ваши предки? Нет, туда у нас поездок не было. Мы проезжали мимо, видимо, я так понимаю, по карте посмотрела, тогда мы ехали от армянской границы. Дело в том, что сама дорога была прекрасной. Мы ехали от Тбилиси через Армению на автобусе до армянской границы, а там пересели и еще на автобусе проехали север страны, и хотя бы посмотрели. أنا بكري سوبرانون ماتت خسرها ميشت إنا عباهت بابت ميكرتا أنا مرلا ماتا لخيشة إنا تيتن الأرمي فينا بري بيتايا بي أوتوبوس من أتر جورجيا أرمينيا وخارتا ويرنا الإيران و أرخى من سلامس تينا كتخارتا خيشنا أو أرمي وبرخة أدخى خزينة قد لخلا سلامس أنينا مدفاتت سلامس خرطة برسد ليلة بيتها قد آزي واستخبريلون أني مدفاتت سلامس. И вот когда мы ехали по этой дороге, по ее такой вот горной каменистой части, я поразилась тому, что там совершенно нет воды, и мы ехали довольно долго, много часов, и я с ужасом думала, что вот эту дорогу пешком от Урмии до Тифлиса прошли мои прабабушка с прадедушкой. Я не представляю, как они шли по этим землям, где нет воды, где деревни на большом расстоянии друг от друга. То есть я вот не представляю, как это можно пройти пешком. Мы на автобусе и то устали. У Мякарта Анна Мара Амдан Ага Урха Брыхшохва Камайни Тилун Аньюмане Амданат أني أباها ديان سافونا وسافونا بابي من سلامس بقلي خيشنا الأطرة أرمينيا ومارانا بغزاين فقط أورخا تشيبانتا أني طيرانا مدفات رابا رابا رقا منويدال ميا ليد أبارزوتا واني تشيب أخنا بي أوتوبوس سكدلن خشما صهط أها أورخا هالخيشالا و كمان يتيلون أني ناشي قد بي يومان جبين وصي داخي أورخا بكلي خيشونا. Ну и понятно, что у нас был полный автобус таких вот потомков иммигрантов, беженцев и так далее. И мы, конечно, там смеялись, шутили, пели, то есть это была очень веселая дорога, но мне кажется, что все помнили, что когда-то вот по таким дорогам люди шли совсем не весело. واخنا جولن جو автобус إخ و نافج و نتيجة دن قد إماش نكمادي أها أرخا بكلي خيشونا واخنا رابا خدزيخ و أورخا قد برشوخ و همزو مخوا بجغجخ و بزمارخ و إنا چودخا منن اتفال أها رغشتا و چودخا منن تخمونا و إماش نكمادي أها أرخا خيشونا سابونت Все-таки поездка была очень веселой, и мне очень понравились местные жители. Они очень доброжелательны, все время улыбаются. И больше всего меня поразили дети, маленькие дети школьного, дошкольного возраста, которые говорят на прекрасном, таком практически литературном урмийском. Это для меня было просто вот замечательным сюрпризом. أها سخبرت الإيران رابا سبايبا رابا سبايومان دخت مري موفران و رابا مغديين تفاكاتن تبكخ وبي بني أمتن تاما جو أرمي كات بي لباس سبيا كاتن كوبلو جفجا جفو مي و تشول رابا خديلو كاتن بي خزيتن وأني يا لسورة قد جو أولان بغزايخ وقد همو همزومة بريشان دية بلزة دية بلزة ترمجناية و رابا مغديان تبا و رابا مجبان تبا سبب لخخنا لخبش مايا قد يا لسورة تخا همزمي
И я, естественно, стала спрашивать, вот откуда такая ситуация с языком. Там дети ходят, ну, мало того, что они в семье ассирийские, они ходят в школы, где им профессиональные педагоги преподают ассирийский язык. И у них, в общем-то, такая вот, мне кажется, достаточно грамотная языковая политика, насколько я могу судить. وأنا بدي خش ما بوكار داخل خ خميوت ومليشانة يعني يا لسورة خ همزومنا وشو المرون كت جوبيتها همزمي ليشانة وشوك من كت همزمي أباها من يالة تلون مدرشياتة يشت من سورة سورة يعني يا لسورة مالبان كت هي معلوبنا ليشانة سبرايا ورابا سبايتي ليشانة وهمزومنا سباي وليشانة سبرايا سبايتي. И что меня еще поразило, ну, об Иране часто ходят всякие страшилки, что это жуткая мусульманская страна, где там чуть ли не дома нужно ходить в платке. На самом деле там достаточно интересно для христиан законодательство, что на своей территории мы не обязаны соблюдать мусульманский дресс-код. И меня поразило, когда мы поехали в гости в деревню, что совершенно спокойно, свободно и на законных основаниях на столе было вино. Вот. Не то, что мы хотели прямо напиться, но вот было интересно, что по закону христианам можно и делать вино, и употреблять его. У Катрин Муздуева, Мирева, Брюшетнула, Тут Иран, там очули мэнди Пришины, мэн хаюта диян, Леам Сытун, уби Львышта, уби чули мэнди, уби Джвечта, уби Евальта ушкальта, у там ахнан Раба Маджимонтова Катрин, Катрин Раба Муздуева и Нед Халева. هي احنا اليوم صخبه بالطخبه جو اولان مدينته على جرنو شخبة على الوشتة ويعلق تدارخ وبنيات اليارخ ومنزاد خينا إن جو كانون تأطرا كمشيخاي إيتن كانون خينا يعني جو متفات الجانة جو متفات الجانة جو مدرشيات أمسي أزت أبي أمسي لا داري يالخيات و لوشينا الوشتت كت بلوشينا جو عولانا و رابا آزا تخوات شولان دخت مري جو مدفات و جو أرمي لدفات خا بروبلم و أخي شخوة جو خا ماتت ديان ماتت آتوراي و خمرا أدفا و شول من دي كاتر مزدي و ميري و ناجز دان تاما و خمرا لا لبليتون و من دي خينا لا وديتون ليفا نيشا كت شاتخ و خمرا أختي خزيلم كت و بخمرا أتلون و ليت خا بروبلم. И это, конечно, во многом изменило и мое представление об Иране, и вообще представление о мире, они вот как-то, чем больше стран видишь, тем больше они корректируются, и начинаешь шире смотреть на мир вообще. У Эдана она пурмылый, как чмадраба вайухлы сахбарьяты джуприши приши отраваты, хатхабуш раба вдает, будда не отраваты, хатхабуш спай ахайсура вайлы биля бильдиян. А что касается моей поездки в Ирак, она была не такая, скажем, веселая, потому что это случилось в 2015 году. В общем-то, в разгар более чем печальных событий для нашего народа. И я поехала к друзьям семьи, которые жили до 2014 года на Ниневийской равнине в городе Багдейда. صغبت الإيراق ليه بقت خمرديينتها دخت إيوة صغبت الإيران سبب إيراق أنا خشليشي تتلقى بخمشاسة أم دان فيلون أني كغمياتها البني أم تديين أم دان تيل مدرعة هتلوميا البني أم تديين وخشتن و بيتها خورباتها كت داين و هالديدانا وعني كم تخيينا ال خیلی جو ننوه تانخ اینا ویلون مجبور پالتی و من بیت فاته و انی سیچاس نسی بری ایراکا ده؟ انی سیچاس живут в Анкаве, в христианском пригороде Ирбиля, потому что как раз очень много беженцев с Ниневийской равнины устремилось туда, и им там помогли обустроиться. Но вот что касается той семьи, где я была, они достаточно зажиточные, они смогли снять себе дом. На огромной семье, там 20 человек, на тот момент жило в одном доме.
وادي يعني شو بنيو تديان بخاينة جو أربيل أنكافا و بيشيري بحياشنا و أني ناشد كت أنا إن ببيت إسري برسوبوا جو خابيتا شو لخزمانة أويدال و مجبور بيلون شو لرقلون بتفاتي و بولتي. И, конечно, речи не шло о том, чтобы посетить Ниневийскую равнину. Там сейчас все, к сожалению, территория оккупирована вот, террористами, и туда все подходы, проезды закрыты. Но, тем не менее, вот, друзья семьи наши, они постарались, все-таки показали мне север страны, где достаточно безопасно, и можно все видеть, посмотреть на какие-то природные красоты. Сахбертед ал нинве дахтшулам пармуевах лехоява, себеб тама ина террориста, ина кати мухзиялум гербит Ирак, раба наши хазили, хачмадучна нашапири хазили, у аха сахбертед дахтмири лева атха махдиента дахт ива сахбертед джо Иран. И даже в какой-то момент мне было неудобно, потому что я вроде как поехала к беженцам там на Пасху, чтобы, ну, где-то морально, может быть, поддержать их, там детям матрешки привезла. В итоге получилось, что всю неделю развлекали меня, всю неделю мы, опять же, хохотали до упада, меня кормили вкусными вещами, меня, значит, возили, показывали, то есть фактически организовали мне Пасху. Даже как-то вот неловко об этом говорить, но вот так вот они мне сделали. Хочу манхапанта вагати, кад ана титен ади джудаха атра и чудхаюта лела спай, они наши сник на алхаярта, они наши ана джерха манди кате одан ваха юран ва бальчат биха манди ина ана тили тама у ани кати спайку блюн, ани кати я махзуюва хуба, у лабулива чудедуча, у атра махзуюва, у раба спайюмана мувары мне. И если абстрагироваться от того, что по дороге мы проехали от Эрбиля через Дохук в Захот, а вот в деревне тоже у родственников остановились, и проехали до границы Сирии и Турции. Там есть очень красивое живописное место Фейшхабу на берегу Тигра. У мен Эрбил хел Захо хишвах би автомобил у чуле ани мухзиена кате матфат у чуле матфа пурха у матзих хел тху мат Сурия мен Турке. Как называется это место? Фейшхабур. Фейшхабур, мадзивах алхадуш тепшимат фейшхабур, у раба содента, у шапер тадуш тебе, и там вы у ассирийцев тоже останавливались? Я была только с ассирийцами, то есть я на самом деле, ну мне было как-то не очень, наверное, бы приятно там находиться без них. Все-таки обстановка сложная, и я не знаю, как себя вести, я иностранка, поэтому... Они мне сказали, что, в принципе, по Эрбилю можно передвигаться, если уж совсем я там от них устану. Я говорю, нет, я все-таки лучше с вами. У Хамеша Чубри Юмана Анавитен Ам-Атурайе Ноши Ленпиште Себеб Хана Хрета Джу Атра Нухрая Раба Эскеле У Кати Менун Джу Арбил Аусад Нбайад Ношах Палтад Ина Ана Ламу Габли Ноши Палтад У Чули Ани Юмана Мувртен Мен Гедам Тахал Блеле Ам-Атурайе. И там, конечно, мы говорили исключительно по-ассирийски, хотя вот то, как мы говорим, и то, как говорят на Ниневийской равнине, это не всегда стыковалось. То есть были очень смешные моменты, и им смешно, как я говорю, и мне смешно, как они говорят. Мы развлекались на лингвистические темы тоже. У раба Мардиент Вагати, Катама Анан Мажбурвили, Хамзиман Маблишан Диент, Сабаб... لیشانه اورسنایه خداش اتامله لو پرمویه و آنی بچختی و بیدی دخ آن هم زوم من آن بچختی و بیدانی دخ آنی هم زوم من سبب لص پریش و لخلا پرمویه و دال و رابا سپای و رابا مغدیانته و کات
هم زملي ولشاني تام بتخلى. И несмотря на то, что там постоянно идет проверка безопасности, на дорогах стоят КПП с солдатами. У меня вот было впечатление, тем не менее, очень какое-то радостное от этой поездки, потому что люди, несмотря на вот эту сложную обстановку, всегда находили повод для радости. Вот мы остановились где-то по дороге попить чай. Открытая веранда, там прямо на открытом огне этот чайник где-то в деревне, и желтый цыпленок под столом ходит, клюет крошки, по ботинкам, значит, нам прошелся. И это уже повод для какой-то радости. Всего такой цыпленок, вот что-то мне запало в душу, вот именно эта радость простым вещам. ومخاجي برابس بايلا كت سخصوينا هشرنا كتشول مندي ولدفا خا بروبلم اختي اني خشمار بابا مصديان تبا من بر هذا برغاشن با كت جو اطربخ كت اطراينا وناجستن بورخا بچلايخ با خادو جتا جو خا كافي شاتخ با چاي يا منيخخ با يا خا كتالخ ماخلخ با چول مندي رابس بايلا لطفا خا اسکوتا و ناش را باز پای کابولن و و همش چای شاخینا چون دو چه اتفا و خیوتا اید چون دو چه تاجو چون مدفات و چون دو چه و داند شدت چای بغزاین و دخزایت چتیات جوماتا هر ادخا دونا بغدارنا ارانغت اکلاتن دونا انی پرچاچ بلقاتینا خط بلقاتینا و تخمن لی خیوتا لیل اچلیتا چولو مدی نورمال ایلا И что меня еще поразило в стране, это вот сосуществование древней истории. Например, в городе Эрбиле есть крепость, цитадель, которой то ли 5, то ли 6 тысяч лет. И только недавно оттуда выселили людей, чтобы сделать музей. И вот это совершенно современный большой город, который не отличается там ни от Тбилиси, ни от других городов. И вот такая история. У раба Маджибантова, кэд Ташита, у анимдинатет кэд Ади, и на джу Ирак, и на Адхачтырыб Удалчуле, кэтуса джу Мдитет Эрбил, Адфаха Касра, кэд Ива Аддорат Хамшейн, Ишта, раба Спайлен Бетхара, у наши хаева тама, у ади, они наши пултена мандо касра, кад одили музеем. Чул хаюта от хачтартала, литфа ха першуня, катаха или касра, катаха или дорт хамше, раба маджабантала. И были тоже смешные эпизоды, что-то мы говорили, поскольку Пасха, пост, говорю, а вы соблюдаете Баут это Нинвай, вот прошение ниневитян. Они начинают смеяться, говорят, конечно, ниневитяне – это ведь мы. И до меня вдруг доходит, что да, это ниневитяне. Они с Ниневийской равнины, то есть Иона пришел вот конкретно к их предкам, получается. Но я это не соотносила до этого, общаясь с людьми. То есть были какие-то курьезные моменты. بکار ما دخ و خاک دخینه و آن بکری اختون لخ خمویتون باوت ننوایه سوما و آنی مرون دخ خموی و وقت دخ لب اخن ای وقت ننوایه و میکرد تانا مرا ایدان آن رغشلی و مری دوزی لابود بکار آن وادن دونه اینی ننوایه هل آدی آمدی لنوت اخمنتو А для них совершенно непонятен был мой вот этот восторг, я бы даже сказала пафос, когда видишь вот землю Месопотамии, когда я вдруг начала там чуть ли не прыгать от радости на берегу реки Тигр. Им это совершенно непонятно, потому что для них это настолько повседневно, они в этом всю жизнь живут, вот в этой истории. У раба Маджибантова Кате, когда не наши, когда Бахзаева, когда Анна, اتخدیتن بیده تیتی خدیتن بیخزت نارت تیگلات خدیتن بیخزت خاکسرا خدیتن بیخزت خاکایومتا و چول من دیکاتی مجبانل کات هم مجبان تو با جشکی با آلدی کات آنا اتخا
чулем ди бахзайм ва у бахдайм ва сабаб ани тама бахайна у аха ина хают дани ина ана гахагамета ами ди бахзайм. И, конечно, им многое было смешно, когда особенно ассирийцы Москвы, меня одна знакомая попросила привезти немножечко земли с родины. И вот это у них уже стало, по-моему, шуткой. «Упрат бет нахрейн». Что-то они детским совочком, значит, накопали эту землю, завязали в пакетик, и они совершенно не понимали, какая у этого быть ценность. И, значит, пошли вот эти шутки «Упрат бет нахрейн», типа «Как ты там довезла, не довезла?». Но здесь даже не в конкретной ситуации дело, а в том, насколько мы, люди, уже оторванные от этих корней, воспринимаем все по-другому, как какую-то сказочную страну, может быть, как там часть нашей. А для людей это, к сожалению, вот совсем другое, тем более сейчас вот сложно там находиться, проблемы, многие вынуждены уехать. Потому что люблю страну, но там ситуация такая, что действительно куда денешься. А для нас это что-то вроде вот священной земли, на которую, которой хочется прикоснуться, к которой хочется вернуться. То есть вот разница восприятия. У раба Маджибантова к бне Ирак, амдан Анамери, кат мани Тлыбана, Джурусия, кат маян хача мандаха упре, ман бднахрен, мандаха упрет атра. و خش بجخش و بی خش هنجوت ها بعد و و بخبار و بدرای و جو خاطر بیت هکاتی اوپرا مار و شکول شکول لبل و امدن مویلی امدن دری البیت ها لاتر دروسیا عنی خرطا مخبور و کاتی مار و ممضی وقت هم که چون اوپرت اطرا و خش بجخش و بی اینا و بعدی بر موی و کت اه ایل تشریت ها کت ایل خسامه من تشريتها ولفا أخنا دار هشلن بيداها مندي قد اتمجد اي توربيتها سورتا قد ميالي من أطرا إيوا خاصة من تشريتها قد ميالي لخا ألات روسيا. Анечка, сейчас очень много ассирийцев, наших соотечественников, нас видят и слышат. Какие пожелания, какие мысли, что есть на душе, высказать всем нашим слушателям? Ана тлаблиман мякарта Анна, кат амра хачма хабрана, кат чуле парджанан мугабы, кат адикатан бахзая обашмайна, джо вебсайт хагяна атурая. Это, наверное, все-таки по-сирийски лучше сказать. Ана бетлабиван ка кюли наши, ка кюли атурай дуни. Шляна у хубба, у хадута у психута, у раба мантета гюкюли шуланы, у бетлабован кюли наши да умтан, раба-раба икара гю умта атурета ука лишанан. Басим тараба мне карта Анна. Амин. Ани хабранах тунелах, ой траба басимта, сабаб раба анангетала матах икара, الامتن خا الطخينا ام يقرخل ليشان وخامخل ليشان هايت باسنت باسنت برابا مكرتا انا ودوشو كخ كاتخ بشينا هل خا جاها خيتا مدرب التبكخ اموخ بشينا لايميم يقرتا وبوشن بشينا كولي اتوراي باسنت رابا بوشن بشينا بنامتن مغبه Амохун Ива, Мякрантохун, Умагабантохун, Жанна Юханова, Мандитет Краснодар, у Анна Мурадова, Мандитет Москва. Пушу пшляма, халхаджахахита, мадрибетапка хамохун.